Сегодня вы на канале Звана Красотка, и мы переходим на второй серии. И сейчас будем делать костер. Сам костер. А сам костер можно детям делать? Нет, только со взрослыми. Давай. Подожгай. Поджигаем факел и... Факел. Папа, тусы. Посмотрите. Надо закрыть. Можешь закрывать. Да, у нас стоит термостекло, поэтому мы можем и закрыть. Смотрите, какой костер. Смотрите, какой красивый А костер. знаешь, как будет покрасивее? Давай вот так вот сделаем. О! Вау! Прощаться будем? Да. И вы посмотрели, как мы делаем костер вот такой. Ну, наверное, мы будем прощаться. Всем пока-пока. Ставь лайк и подписывайся на канал Звана Красотка. Пока-пока.